последние выходные июля город Костелево отметил свой день рождения. По традиции, июль для костелевцев заканчивается самым большим и самым любимым праздником. День города Костелево для жителей города является кульминацией всех прошедших за год событий городской жизни. Радости праздника костелевцам хватает на целый год. 12 часов праздника по часу на каждый трудовой месяц. Так было всегда. Но недавний праздник 27-летия города как никогда ярко показал: костелевской праздничной энергии хватает и на весь район. Свой праздник Костелево дарит всем. И в этом многоцветном мире без районных и областных границ вполне комфортно чувствуют себя и приветствуют друг друга костелевцы, покровчане, петушинцы, вольгинцы, городищенцы, жители поселков и деревень, владимирцы и москвичи. Все, кто считает этот праздник своим. И таких людей с каждым годом становится все больше. Мы рады приветствовать вас на самом замечательном празднике на дне города. Уважаемые костелевцы, гости города, позвольте торжественной фанфарой открыть замечательную, яркую часть нашего праздника. Праздник не зря называется городским. В него действительно вовлечен весь город. Городские власти готовились к нему по-хозяйски. Стоит на неделю уехать из города, и непременно вернувшись, найдешь чему удивиться. И в каждом микрорайоне города есть свои объекты для сравнения. Было, стало. И все сравнения в пользу города, который хорошеет на глазах. И все же День города – главный из его дней, и поэтому на пути к празднику поводов для удивления нашлось немало. Новый детский игровой комплекс на улице Серебренникова – один из них. Прекрасный детский городок, о котором можно сказать очередной. В городе большое внимание уделяют развитию досуга детей. В перспективе такие детские комплексы украсят все жилые микрорайоны города. Сегодня же новый комплекс – продукция одного из лидеров производства для детей фирмы «Ксил» из Санкт-Петербурга в микрорайоне Центральный – отличный подарок юным костелевцам от городских властей. Красочные сооружения уже осваивают дети. И на самом празднике для детей раздолье. Если в прежние годы для них устанавливали надувной замок, теперь ставят замки. Если был аттракцион, теперь аттракционы, самые разные. Небывалое количество батутов, каруселей, традиционная детская железная дорога, тир, картинги и электромобили пришлись по душе не только детям, но и взрослым. На аттракционах Шрек и Хип-Хоп захватывало дух даже у самых отважных. Новинка этого праздника – надувной бассейн, залитый прямо перед фасадом Дома культуры. И по его водной глади скользили в лодках юные гребцы. Сегодня город Костелево – перспективный город, который создает условия для привлечения инвестиций, развития экономики и социальной сферы. Открыты новые страницы истории, и у самого молодого города района уже немало поводов для гордости костелевцев. Главное богатство города – люди. С этих слов, так зримо отражающих действительность, началась официальная и самая торжественная часть праздника. Первыми поздравили костелевцев руководители города. Глава города Костелево Александр Михайлович Гончаров и председатель Костелевского городского совета народных депутатов Александр Александрович Безлепкин. Вот и прошел еще один год с прошлого дня города. Так быстро, но тем не менее мы снова рады видеть вас на самом любимом, самом прекрасном празднике – День города Костелево. Год пролетел, но он остался незамеченный. Он вошел в историю. Еще больше продвинулась программа газификации города Костелево. Построена новая газовая котельная, ремонтируются дороги, открываются детские городки.
И самое главное, исторический момент в городе произошел. Это расширение границ города Костерева на 30%. От расширения границ мы ждем новых инвестиций, развития экономики. Поэтому разрешите вас поздравить с Днем города, счастья, здоровья, любви, благополучия. Вот уже по давно сложившейся традиции, в последние выходные июля город отмечает свой праздник – День города. Разрешите сегодня мне от имени депутатского корпуса города, от имени депутатов Совета народных депутатов города Костерева поздравить вас с 27-й годовщиной. Наш город молод, у нас все еще впереди перспективы развития, экономики, социальной сферы. И можно согласиться с ведущими, главное в нашем городе – это люди. С мая этого года город имеет свою официальную символику – герб и флаг Костерева. В ее разработке приняли участие взрослые и юные костеревцы, а также профессионалы-геральдисты. Их творчество увенчалось успехом. Глава города и председатель городского совета вручили и первые награды – благодарственные письма самым активным участникам конкурса эскизов городских символов. Почетные гости праздника, заместитель губернатора Владимирской области Евгений Алексеевич Карпов и глава Петушинского района Алексей Дмитриевич Середа вручили главе города Костерева Александру Михайловичу Гончарову свидетельство о регистрации герба и флага, выданные Геральдическим советом при президенте Российской Федерации. Ваши аплодисменты! Свидетельство получено! Официальная символика города утверждена. Изображение герба и флага украшает и сегодняшний праздник. Евгений Алексеевич поздравил костеревцев с Днем города и вручил подписанные губернатором почетные грамоты администрации области. Добрый день, уважаемые жители города Костерева, гости города. Разрешите от имени губернатора области выразить вам слова признательности, уважения, благодарности. Благодарности за тот труд, благодаря которому Россия вновь занимает ведущие позиции в мире. Уже слово «Россия» с искренним уважением произносит во всех концах нашей планеты. Город Костерева во Владимирской области – это небольшой город, молодой город. И, конечно, все мы надеемся, хотим и, самое главное, работаем над тем, чтобы этот город занял свое место в экономике области. Всего вам самого доброго. Спасибо. В своем выступлении глава района Алексей Дмитриевич Середа отметил неповторимость костеревского праздника, поздравил жителей и гостей города с этим торжеством, а также вручил грамоты администрации района. Праздник в городе Костерева, Дня города – это всегда событие для всего Петушинского района. Все, кто знают качество проведения этого праздника, уже имеют опыт и на ваш праздник съезжается со всего Петушинского района. Я знаю, что приезжают не только с Петушинского района, но и наши гости из Москвы, из Московской области. Они приезжают тоже на этот праздник. Праздник великолепный, добрый, хорошо организованный, рассчитанный на все возрастные группы, на все интересы, все желания. За последние годы город сильно изменился. Мы рады, что пришел газ. Мы рады, что заасфальтированы дороги. Я хотел бы пожелать вам, жителям города Костерева, дальнейших успехов в сфере благоустройства, комфортности. На этом празднике было множество торжественных моментов. Этот прекрасный день был украшен награждением костеревцев, чей труд, профессиональное мастерство и деловые качества отмечены почетными грамотами органов власти области, района и города.
Также были вручены грамоты Законодательного собрания Владимирской области, Районного совета народных депутатов, почетные грамоты администрации города и Городского совета народных депутатов Костерева. Не забыли отметить и учебный труд 3 золотых и 2 серебряных медалистов школ. Но все же самым волнующим моментом торжественной части стала церемония чествования первого почетного жителя города Костерева, ветерана педагогического труда, краеведа, активной общественницы Марии Афанасьевны Кочуевой. И вне сомнений, это событие имеет историческое для города значение. Глава города Костерева Александр Михайлович Гончаров и председатель Костеревского городского совета народных депутатов Александр Александрович Безлепкин вручили Марии Афанасьевне знаки отличия почетного жителя. Музыкальная композиция в исполнении духового оркестра 44-го полка Владимирского гарнизона завершила официальную часть праздника и дала сигнал к продолжению концертных программ на других сценах и площадках. Шире становится и праздник. Он уже окончательно захватил Привокзальную площадь и значительную часть улицы Песцова. Сцен в этом году 4. Центральная имени первого директора городского дома культуры Александры Васильевны Востоковой в парке. В противоположном конце парка сцена «Ракушка», между ними летняя танцплощадка с эстрадой. И, наконец, сцена на Центральной площади. Выбирай зрелище на любой вкус. В какой бы точке праздничной территории ты ни оказался, тебя окружают яркие зрелища, аттракционы, палатки с сувенирными и карнавальными товарами и уголки отдыха с разноцветными легкими столиками и стульями. И, конечно, концертные площадки, на которых, сменяя друг друга, выступают артисты самых разных жанров. Настроение хорошее, не сидим на месте, танцуем все! Что тебе, мой человек дорогой, подарить? Что тебе подарить, человек мой дорогой? Как судьбу благодарить, что свела меня с тобой? Что тебе подарить, человек мой дорогой? Как судьбу благодарить, что свела меня с тобой? Мой человек дорогой, подарить. Что тебе, мой человек дорогой, подарить? Что тебе подарить, человек мой дорогой? Как судьбу благодарить, что свела меня с тобой? Туристы мелкие монеты бросали в море с кораблей. Мальчишка лишь загородетый ловил их где-то на дне. И на гранитном побережье он ждал под вечер весь дрожа. Кокетку, милую кокетку, чтобы дать весь улов ей до гроша. Сокровища Черного моря, мечтай, мечтай, том найди. Сокровища Черного моря, чтоб ветреное сердце погорит. Любовь ставит крепкие сети, не море увидит он во сне. Уйдет до рассвета любовь, как монету, искать в этом городе камней. Ласка рук твоих, запах век моих, ты любовь моя, ты мечты мои, ты любовь моя, ты мечты мои.
dance with me one evening for some dirty herb. Pretty face, I'm all swimming place, and come dance with me. Romance with me in a crowded floor. When the grand begins to stand and thoughts start to roam, as we be home, cheek to cheek we'll be. Come on, come on, come on, come on and dance with me. Концертная программа праздника, как карнавальный серпантин, разнообразна. Пестрит многообразием концертных номеров, выступающих в разных уголках парка, самодеятельных и профессиональных артистов и коллективов. Хочешь услышать духовой оркестр? Пожалуйста, играет сразу два, причем один из них военный. Вот и звучат на весь парк то марши, то вальсы, то популярные песенные композиции. Нравится вокально-инструментальное исполнение? Выбирай. Сразу 3 вокально-инструментальных ансамбля играет на разных площадках, и главное, у каждого свои поклонники. Отчего мне так грустно с тобой? Разве в августе сбыться не сможет, что сбывается ранней весной, что сбывается ранней весной? She's got it, yeah baby, she's got it. Где судьба меня ждет, вот потому-то мила мне всегда. Вот та-та-та-та, вот та-та, город, где судьба меня ждет. Ты моя черноглазая, где молодец, где молодец. Концертные площадки и сцены работают одновременно, словно соревнуются за зрителя. Артисты и коллективы сменяют друг друга. Ведущие на празднике популярные диджеи радиостанции Европа Плюс и радио Ретро Владимир объявляют один номер за другим, не отпуская зрителей ни на секунду. Можно в День города всегда встретиться с любимыми исполнителями. В этот раз с Оксаной Соломатиной, солисткой районного дома культуры, солистами вокального ансамбля «Эксклюзив» и вокально-инструментального ансамбля «Гости из прошлого» Костеревского культурно-досугового центра. Действительно задорен ансамбль «Задоринка» из города Владимир. Да и наши районные не хуже. Под задорные мелодии ноги сами идут в пляс.
Берегиня, берегиня, и солнце над степью встает, песнь родная целует уста. Берегиня, берегиня, заветное детство мое, материнской души доброта. Берегиня, берегиня, и солнце над степью встает, песнь родная целует уста. Берегиня, берегиня, заветное детство мое, материнской души доброта. Берегиня, берегиня, и солнце над степью встает, песнь родная целует уста. Берегиня, берегиня, заветное детство мое, материнской души доброта. Берегиня, берегиня, и солнце над степью встает, песнь родная целует уста. Берегиня, берегиня, заветное детство мое, материнской души доброта. День города Костерева – это день, наполненный атрибутами настоящего праздника. Оформление праздника тоже новое. Баннерные растяжки по улице, в парке и все с изображениями герба и флага Костерева. Особое впечатление от флагов, выполненных в ярко-желто-красной палитре и тоже с гербом города, которыми оформлена главная сцена. Еще одна новинка праздника этого года – 5-часовой фестиваль электронной музыки «Атмосфера» – это выступление лучших диджеев Москвы, других городов Московской области. Хочешь зарядиться по полной? Лучшие диджеи работают для тебя. Как всегда на Костеревском празднике все продумано до мелочей. И за это спасибо организаторам праздника, работникам Костеревского культурно-досугового центра. Если устал, отдохни. Лавочки и беседки парка свежевыкрашены. Вся территория парка освещена. Обеспечено дежурство всех оперативных служб. А тем временем на возвышениях сцен артисты шоу-балета «Эксклюзив» и шоу-балета «Антарес» показывают нам образцы высокого профессионального искусства. Эти танцы, эти танцы, эти танцы. Ай-яй-яй-яй. Танцы в Костерево! На меня надвигается по реке битый лед. На реке навигация, на реке ледоход. Пароход белый беленький, черный дым над трубой. Мы по палубе бегали, целовались с тобой. Ах ты, палуба, пахлуба, ты меня раскачай, и печаль мою пахлуба раскали на причал. Пароход белый беленький, черный дым над трубой.
Прощай, мою палуба, раскали я причал. Я слова твои забуду, нам не по пути. Ты забудешь, что сказал я, пташечка, лети. Мы забудем эти фразы и вернется счастье сразу. Ты прости, меня прости. Без любви твоей пропадаю я. Прилетай скорей, пташечка моя. Я люблю и обожаю, без ума я от тебя, так что забываю про себя. Заглянуло солнце утром, не зашторено окно, и опять на небе вечное полно. Или это, не верю я глазам, или это записываю себе, или это счастье и в беде. Вокруг одни люди, беспечный город любит в полночь на площади до полей. И платье словно пламя, бывает шелком малым глухо, стучат каблуки в пыли. Ах, не пройти не мимо твоих неуловимых черных глаз. Это карнавал красных цветов, стук стоит, танец огня. Карнавал, ты не глядишь ни на других, ни на меня. Карнавал, День города Костерева – это 12 часов праздника. По прошествии более половины этого праздничного марафона вся территория торжеств предстала в новом виде. Наступил вечер. На большом экране в парке кадры прошедших дней города. Включилось световое оформление праздника, цветные гирлянды, разноцветные прожектора. Это добавило новых впечатлений гостям праздника. А кульминацией праздника стал праздничный салют. Его увидели тысячи костеревцев и гостей праздника. Это яркое и впечатляющее зрелище запомнится им на целый год. А кто салют не увидел, тот услышал. А после залпов начнется новый день. Первый день ожидания нового, 28-го дня города Костерева. А этот праздник города как никогда ярко показал: костеревской праздничной энергии хватает и на весь район. Свой праздник Костерева дарит всем.